Всем привет, друзья охотники! Вырвались сегодня на очередную прогулочку. День сегодня осенний. Была бы хорошая охота на гуся, на утку. Туман, сырость, дождь, ветер сильный. Ну, погода была бы, охота была бы шикарной. Собачки пошли на остров. Но остров потопило. Лисы, шакала тут нету сегодня. Марчик пришел. Так что идем дальше искать дичь.